Прокуратурой Вурнарского района направлено в суд уголовное дело по факту смерти ребенка при выпадении из транспортного средства. Прокуратурой Вурнарского района утверждено обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 35-летнего жителя района. Он обвиняется в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьи 109 УК РФ «Причинение смерти по неосторожности». По версии следствия, обвиняемый в один из дней мая 2019 года, управляя колесным транспортом «Беларусь» в нарушении установленных руководством по эксплуатации транспортов «Беларусь» правил, согласно которым присутствие в кабине пассажира при работе трактора категорически запрещается, пренебрегая данной нормой, осуществляя перевозки своего малолетнего сына в кабине транспорта, не оборудованным местом для перевозки пассажира, тем самым проявляя преступную халатность и небрежность. В результате указанных нарушений в ходе движения трактора ребенок выпал из его заднего оконного проема кабины, упав на дышлом соединение прицепа и получив травмы, несовместимые с жизнью. Обвиняемый вину в совершении преступления не признал, указывая на несовершенство конструкции кабины транспортного средства, послужившее причиной выпадения ребенка. Уголовное дело находится в производстве следователей Следственного управления Следственного комитета России по Чувашской республике. Уголовное дело прокуратуры для рассмотрения направлено в Вурнарский районный суд. Житель города Канаша по постановлению прокурора привлечен к административной ответственности. Канашской межрайонной прокуратурой проведена проверка соблюдения законодательства о противодействии экстремизму, в ходе которой установлено, что в октябре 2018 года 30-летний житель города Канаша разместил на своей странице в одной из социальных сетей, в сети интернет, текст и изображение, которое направлено на возбуждение ненависти и вражды и унижение достоинства группы лиц по признаку национальности. Его вина подтверждена собранными прокурором доказательствами, в том числе и результатами психолого-лингвистической экспертизы размещенных материалов. По данному факту в отношении мужчины возбуждено дело об административном правонарушении, предусмотренном статьей 20.3.1 КоАП Российской Федерации. В суде виновный свою вину признал полностью, а размещенные материалы со своей страницы в социальной сети удалил. Суд с учетом мнения прокурора назначил виновному наказание в виде штрафа в размере 10 тысяч рублей. Постановление суда в законную силу не вступило. Прокуратурой Калининского района города Чебоксары пресечены нарушения требований безопасности на строительном объекте. Прокуратурой Калининского района города Чебоксары проведена проверка соблюдения законодательства об охране труда ООО СУ-20, осуществляющим строительство многоэтажных жилых домов в микрорайоне Новый город. Согласно статье 22 ТК РФ, работодатели обязаны обеспечивать безопасность и условия труда, соответствующие государственным нормативным требованиям охраны труда. Проверкой установлено, что в нарушении указанных требований, а также установленных правил по охране труда в строительстве на объектах не установлены сигнальные ограждения и знаки безопасности на границе опасной зоны, вблизи строящегося здания, где возможно падение предметов с высоты. Кроме того, на объектах не произведено прикрытие лифтных шахт на каждом этаже строящихся зданий. По выявленным нарушениям прокуратурой района в адрес руководителя ООО СУ-20 внесено представление об устранении нарушения законодательства об охране труда. По результатам рассмотрения представлений виновные лица привлечены к дисциплинарной ответственности в виде замечания. Нарушения устранены. Шумерлинской межрайонной прокуратурой выявлено нарушение трудового законодательства в отношении несовершеннолетних. Шумерлинской межрайонной прокуратурой проведена проверка соблюдения трудового законодательства МБУ Туванская общеобразовательная школа Шумерлинского района, в результате которой выявлены нарушения в данной сфере. Проверкой установлено, что в образовательном учреждении были трудоустроены в качестве подсобных рабочих 4 несовершеннолетних работника, в том числе 1 работник, достигший возраста 14 лет. Нарушение требований трудового законодательства администрации образовательного учреждения, согласие органа опеки и попечительства администрации района и письменное согласие одного из родителей ребенка, достигшего возраста 14 лет, для его трудоустройства истребовано не было. По выявленным нарушениям в отношении директора образовательного учреждения межрайонной прокуратуры возбуждено административное производство по части 1 статьи 5.27 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации.
нарушение трудового законодательства. По результатам рассмотрения дела виновное лицо привлечено к административной ответственности в виде штрафа в размере 3000 рублей. Постановление в законную силу не вступило. Кроме того, в адрес директора образовательного учреждения с целью недопущения впредь выявленных нарушений внесено представление. Прокуратурой Маргаушского района направлено в суд уголовное дело о применении насилия с использованием включенного утюга. Прокуратурой Маргаушского района утверждено обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 27-летнего жителя Маргаушского района за причинение тяжкого вреда здоровью односельчанину. Установлено, что обвиняемый 14 марта 2019 года в период времени с 23 часов 30 минут по 23 часа 40 минут в деревне Тереси Маргаушского района, находясь в жилом доме потерпевшего и в состоянии алкогольного опьянения, устроил с ним скандал. В ходе этого скандала обвиняемый умышленно, с особой жестокостью, издевательством и мучением для потерпевшего нанес ему не менее 27 ударов руками и ногами по голове, туловищу и конечностям. Затем, включив подобранный на месте происшествия электрический утюг в розетку и, используя в качестве оружия, прижимая ногой голову потерпевшего к полу, приложил раскаленную подошву утюга к голове, грудной клетке и другим частям тела потерпевшего, также причинив ему телесные повреждения. Действия обвиняемого органами следствия квалифицированы по части 2 статьи 111 Уголовного кодекса Российской Федерации. Умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, совершенное с особой жестокостью, с применением предмета, используемого в качестве оружия, повлекшее за собой заболевание. Предварительное следствие по делу проведено сотрудниками МВД по Чувашской Республике. Обвиняемый вину свою в совершении преступления признал полностью. После утверждения обвинительного заключения уголовное дело направлено в Маргаушский районный суд для рассмотрения по существу. Житель Козловского района направлен в исправительные учреждения за истязание своей сожительницы. Козловским районным судом вынесен приговор в отношении 61-летнего уроженца и жителя станции Тюрлема Козловского района, обвиняемого в совершении преступлений, предусмотренных статьей 117 части 1 УК РФ «Истязание», 119 части 1 УК РФ «Угроза убийством», статьи 116.1 Уголовного кодекса Российской Федерации «Побои, совершенные лицом, ранее подвергнутым административному наказанию за аналогичное деяние». Судом установлено, что подсудимый в период с 14 февраля 2019 года по 22 мая 2019 года у себя дома систематически наносил своей сожительнице побои, совершал по отношению к ней иные насильственные действия, а также угрожал убийством. Кроме того, 29 марта 2019 года он, находясь у себя дома, также нанес несколько ударов руками по лицу и рукам матери сожительницы, причинив ей физическую боль. Указанные преступления были совершены подсудимым в состоянии алкогольного опьянения. Суд, с учетом мнения государственного обвинителя, наличие в действиях виновного рецидива преступлений, назначил подсудимому наказание в виде 1 года и 6 месяцев с отбыванием в исправительной колонии строгого режима, взяв его под стражу в зале суда. Приговор не вступил в законную силу. Материалы предоставлены прокуратурой Чувашской Республики. Текст читали Ирина Константинова, Илья Сергеев.